у камина. Холодный зимний вечер у камина, вздремнув в тиши гостиной, вижу сон. Глаза горят, как два аквамарина у мальчика, что так в меня влюблен. Я помню, как когда-то, провожая, 3 слова он заветных мне сказал. Взаимного признания ожидая, впервые он меня поцеловал. И было это сказочно прекрасно. Он долго провожал меня домой, и вот тогда-то мне и стало ясно, что навсегда он должен быть со мной. Я вышла замуж. Он женился тоже. Казалось, жизнь обычная идет, но не однажды убеждались все же, что в нас любовь по-прежнему живет. Он стал отцом, я стала дважды мамой. Пришла пора, и внуки родились. Но наше чувство было так упрямо, не зря когда-то в верности клялись. Естественно, что мы не молодели, стилисты годы изменили нас. Одновременно с ним мы посидели, и сил былых уменьшился запас. Но совершенно нет причин грустить, ведь наша нежность с возрастом не меркнет. Наверное, хотите вы спросить, где мальчик? Рядом, у камина дремлет.